Всем привет! Вы на канале Польза.нет, и здесь только подробные обзоры и долгие стримы. Сегодня я расскажу вам о своем топ-10 наушников, беспроводных наушников, разумеется, которые бы, по моему мнению, с кодеком высокой четкости в стоимости до 10 тысяч рублей стоило бы приобрести, либо рассмотреть. Правильнее сказать, рассмотреть к приобретению, потому что мои топы — это не руководство к деятельности, это руководство не к действию даже, а руководство к тому, чтобы вы задумались над каким-то модельным рядом и смотрели уже в ту сторону. Вот сейчас, допустим, у меня в руках наушники, которые стоят 30 тысяч рублей, но они не лучше ни одних из представленного топа. Хотя бы по внешнему виду посмотрите, какой я становлюсь телепузик. Я делаю обзоры на беспроводные наушники, телефоны и все подобное в течение последних 5 лет. И я вам скажу откровенно, что ТВС-наушники особо вперед никуда не ушли. Что ушло вперед, это габариты их, удобство и, разумеется, стоимость. В адекватную стоимость теперь можно покупать премиум. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок взаимопомощи, мой личный телеграм-канал. Смотрим и пишем в комментах, согласны вы с чем-то. Или, может быть, нет. Всем привет, вы на канале Польза.нет, меня зовут Саня, и сегодня я представлю вам топ-10 наушников с поддержкой кодеков высокой четкости, которые можно купить до 10 тысяч рублей. Все обзоры на наушники с распаковкой, примерами задержки и работы микрофонов можно найти в описании к данному топу, как всегда. Все наушники, вне зависимости от объявленной защиты от влаги, я окунал в воду, чего вам делать не рекомендую, так как гарантировать работу после таких экспериментов вам никто не будет. Все эти наушники я однозначно рекомендую к покупке, вне зависимости от места в данном топе. Напоминаю вам, что наушники с поддержкой кодеков высокой четкости нужны в основном для прослушивания музыки хорошего качества. Если вы планируете просто смотреть YouTube или разговаривать по ним, используя их как Bluetooth гарнитуру, совсем не обязательно тратить столько денег на покупку именно таких наушников. У всех этих наушников есть недостатки, я о них вам расскажу, и большинство из них есть в продаже в России в сетевых магазинах. Правда, намного дороже, чем если вы будете покупать их через сеть. Напоминаю, что я однозначно рекомендую вам перед покупкой найти интересующую вас модель у друзей, знакомых, послушать в магазине, если такие магазины есть рядом с вашим домом. В больших городах они в наличии, и примерить на себя, так как предпочтения у всех разные, и анатомические особенности строения ушей тоже у всех разные, как и слух. Ну вы поняли, обо всем этом я вас предупредил, полетели. На 10-м месте моего топа красуется Vivo TVS 3. К плюсам данной модели я отнесу активный шумодав до 48 дБ, режим прозрачности с режимом слухового аппарата, управление нажатием и свайпами, регулировка громкости прямо с наушников, платформа Qualcomm S3 Sound, поддержка Snapdragon Sound, Hi-Fi звучание со стереоэффектом на 360 градусов, Bluetooth-чип с кодированием на LC3 и низкая задержка звука до 55 миллисекунд. Поставляется эта модель в комплекте с боксом, самими наушниками, руководством с QR-кодом для скачивания приложения, комплектом неплохих силиконовых амбушюр и кабелем для зарядки USB Type-C. Один наушник весит 5 граммов, бокс весит 34 грамма. Габариты бокса стандартные, наушники не громадные. Звуковод овальной формы с выступом для удержания амбушюра металлической сеточкой, что в принципе хорошо. В продаже есть две расцветки, синяя и белая, дизайн бокса стандартный, выполнен он из глянцевого маркового материала, сборка отличная. На корпусе расположили надпись Vivo, LED-индикатор, кнопку для сопряжения и разъем USB Type-C. Шарнир металлический, люфт у крышки отсутствует. Наушники в боксе не гуляют, держатся в боксе они хорошо. Емкость аккумулятора бокса 430 мАч, полный цикл зарядки составляет около 2 часов. Наушники от бокса можно перезарядить полных 4 раза, саморазряда у бокса нет, наушники изготовлены из глянцевого пластика, сборка хорошая. А вот пластик кажется немного дешевым, опять же по мне. Посадка комфортная, при длительном прослушивании музыки дискомфорта я не наблюдал, из ушей сильно они не выпирают. Во время занятий спортом они не вылетают, пассивная шумоизоляция хорошая, на корпусе наушников расположили по 2 контакта для зарядки, по 3 микрофона, датчики обнаружения уха и область сжатия, которую обозначили небольшим углублением с матовой поверхностью. Из команд на борту плей-пауза, переключение треков, регулировка громкости, ответ-сброс вызова, переключение между режимом шумоподавления, режимом прозрачности и обычным режимом, и вызов голосового помощника. Нажатие можно настроить в приложении, но есть команды, которые переназначить нельзя, к примеру, плей-пауза и ответ-сброс вызова. На нажатие наушники откликаются хорошо, управление удобное, регулировка громкости осуществляется свайпами, не по внешней стороне ножки, а по области, в которой находится углубление. Команды сопровождаются системными щелчками, а переключение режимов сопровождается женским голосом на китайском языке в моей китайской версии. Наушники оснащены динамическими драйверами на 12,2 мм с трехслойной нанокомпозитной
композитной мембраной, платформой Qualcomm S3 Sound с поддержкой Snapdragon Sound, как я уже говорил, частотный диапазон с 55 Гц до 20 кГц, да, мы всем помним, что мы от 20 Гц слышим, но до 20 кГц. Но чем шире этот диапазон, тем лучше, чтобы затухание не влияло на звук. Активный шумодав до 48 дБ на борту. ANC работает в 4 режимах: адаптивный, сильный, стандартный и слабый. В сильном режиме есть легкий фоновый шум, который при включении музыки слегка раздражает. Посторонний шум ANC глушит на уровне громкости около 60%. Адаптивный режим работает корректно. Режим прозрачности на борту с двумя режимами работы: стандартный и режим слухового аппарата. Реальный слуховой аппарат они, конечно же, заменить не смогут, но кому-то данный режим точно будет полезен. Что ANC, что режим прозрачности могут работать даже с одним наушником, что хорошо. Заряд наушников в шторке на смартфоне отображается, по одному они работают и переподключение бесшовное. Автоматически подключаются к ранее сопряженному устройству, мультипоинт на 2 устройства на борту, за что плюс. Датчики обнаружения уха в приложении отключаются, за что спасибо. Емкость аккумулятора наушника 53 мАч, полностью заряжаются в боксе они за 1 час. Отыграли наушники по кодеку aptX адаптив на 75% громкости и без активированного активного шумодава 6 часов 30 минут, что круто. 15 минут зарядки в боксе дали наушникам 3 часа работы в тех же условиях. Vivo TV S3 подключаются к приложению Vivo наушники. На стартовой странице вы можете увидеть заряд наушников и бокса в процентах, но заряд бокса отображается только тогда, когда наушники находятся в боксе и крышка бокса открыта. Есть стереоэффект DeepX с 4 предустановками, но пространственного звука на 360 градусов я не обнаружил, хотя опять же большинство из нас им и не пользуются, даже когда он есть. Есть пользовательский эквалайзер и система оценки качества слуха. Есть возможность, разумеется, обновления прошивки. Bluetooth версии 5.3, поддерживается кодировка LC3 из кодеков на борту. Разумеется, AC, SBC, aptX адаптив и aptX lossless. Через 2 стены они не отваливались, вризов я не наблюдал. При просмотре YouTube задержка незаметна, как и в играх. Микрофоны с технологией шумоподавления отрабатывают для своей ценовой категории стандартно, разговаривать через наушники можно без проблем. Примеры работы, как я и говорил в начале ролика, есть в отдельном обзоре по ссылке в описании. Звук данных наушников я тестировал без активированного шумодава и каких-то изменений. Запас громкости однозначно есть. Звук не топовый, но вполне нормальный за эти деньги. На 85% громкости уже начинается небольшая каша, бас без лишнего акцента, глубокий, средний бас в наличии. Высокие звучат отчетливо, а средние имеют хорошую проработку. Сцена для ТВСки шире средней, ощущение пространства хорошее, инструментал различим. Минусы: нет беспроводной зарядки бокса, нельзя пользоваться одновременно всеми командами, нет официальной защиты от влаги, некоторые функции приложения работают некорректно, нет кастомного эквалайзера, над звучанием, как по мне, могли бы поработать. Резюмирую, наушники выглядят стильно, имеют хороший функционал, и тем, кому зайдет это звучание, они принесут море положительных эмоций. Рекомендовать их могу смело, особенно во время распродаж, которых в скором времени будет более чем достаточно. На 9-м месте моего топа красуется Xiaomi OneMo EVO, тоже хорошо зарекомендовавшие себя наушники. К плюсам данной модели я отнесу гибридную конструкцию наушников, которая удивит вас своим звучанием. Выполнены из качественных материалов, они активный шумодав до 42 дБ, режим прозрачности с усилением голоса, 6 микрофонов и полноценный мультипоинт на 2 устройства. В комплекте вы получите сами наушники, зарядный бокс, комплект сменных амбушюр в количестве 4 пар, кабель для зарядки USB Type-C и краткое руководство. Бокс весит 47 граммов, а наушники весят 5,8 грамма. Бокс с прорезиненной поверхностью на дне, что удобно. Приобрести данные наушники можно в черной и белой расцветке. Габариты бокса не маленькие. На боксе, кроме названия производителя, есть LED-индикатор, краткая информация и разъем для зарядки USB Type-C. Внутри бокса расположена кнопка для сопряжения. Наушники в боксе слегка гуляют, магниты, удерживающие их в боксе, неплохие. Емкость аккумулятора бокса 450 мАч, полный цикл зарядки составляет 1 час 58 минут. Есть поддержка беспроводной зарядки стандарта Qi. Полностью наушники от бокса можно перезарядить 4 раза. Саморазряд у бокса я не наблюдал. Сами наушники изготовлены из матового пластика, дизайн по мне интересный. Материалы качественные, как и сборка. Габариты наушников не маленькие, учтите это при покупке. Звуковод не длинный, овальной формы, подойдет практически всем. С выступом, разумеется, для удержания амбушюр и защитной металлической сеточкой, что хорошо. Эргономика наушников отличная. На корпусе наушников есть маркировка Left и Right, датчики автопаузы, по 3 микрофона, 2 контакта для зарядки, LED-индикатор, который не мигает при прослушивании музыки, и сенсорная область. Из тапов на борту play-пауза, переключение треков, регулировка громкости, ответ-сброс вызова, переключение между обычным режимом, режимом прозрачности и режимом шумоподавления, и вызов голосового помощника. Одиночного тапа нет, откликаются на тапы наушники хорошо, оснащены наушники 10-миллиметровыми алмазоподобными углеродными динамическими драйверами со сбалансированной арматурой, есть сертификация HRS Audio, сопротивление
наушников 32 Ома, ANC до 42 дБ с 4 режимами работы: сильным, мягким, адаптивным и WNR с шумоподавлением ветра. Шумодав работает хорошо, как и режим прозрачности, который имеет два режима: сквозной и усиление голоса. Есть поддержка Google Fast Pair, датчики автопаузы работают отлично, и в приложении их можно отключить, что хорошо. Заряд наушников в шторке отображается по одному, они работают и при подключении бесшовно. Автоматически подключаются после открытия крышки бокса к ранее сопряженному устройству. Анимация при подключении к смартфону в наличии очень удобная. Озвучивание в наушниках сопровождается системными звуками. Емкость аккумулятора наушника 48 мАч, полностью они заряжаются за 1 час 5 минут. По коду CoolDAQ на 70% громкости без активированного активного шумодава уши отыграли у меня 5 часов 20 минут. Быстрая зарядка на борту: после 15 минут в боксе наушники могут отыграть 2,5 часа в тех же условиях. Уши имеют водонепроницаемость класса IPX4. Для полноценного управления наушниками необходимо установить приложение OneMo, доступное как на Android, так и на iOS устройствах. В приложении виден заряд наушников и бокса в процентах, настройка шумоподавления и режима прозрачности, эквалайзер с 12 пресетами и кастомными настройками, настройка приоритета подключения Bluetooth, 30 успокаивающих звуков и прогрев наушников в 4 этапа. Также можно обновить прошивку Bluetooth версии 5.2. Из кодеков на борту AAC, SBC и LDAC. При просмотре роликов задержка незаметна, а в играх она приемлемая. Микрофоны с алгоритмом DNN на базе искусственного интеллекта во время звонков отрабатывают хорошо. Звучание даже при прогреве в один проход хорошее. Бас плотный, средний бас в наличии, многослойный. Середина, как и высокие, имеют отличную проработку. Высокие без лишнего акцента. Детальность, как и баланс, на высшем уровне. Глубина, как и ощущение пространства, присутствует. Вокал, как и инструментал, они отыгрывают отлично. Даже на 100% громкости каши нет. Я прослушивал наушники максимум на 70%, на встроенный кастомный эквалайзер уши реагируют отлично, но лично мне хватило алгоритма Sound ID. Минусы: нельзя пользоваться одновременно всеми командами, нет режима низкой задержки, внешний вид на любителя. Резюмирую, наушники являются отличным выбором за свою стоимость, с прошивками их допилили, и они стали лучше звучать. Если вас устроит их внешка, это великолепный выбор. Не забудьте постараться поискать у себя, чтобы примерить их в своих ушах, если есть такая возможность. На 8-м месте моего топа SoundPits H1. И этот бренд прошел, можно сказать, века, потому что живет он столько, сколько у меня существует YouTube-каналы. Они молодцы. Копают во всех направлениях. У них и по дизайну интересные наушники появляются, и по звуку. К плюсам данной модели я отнесу их конструкцию. Это гибридные наушники, но в классическом дизайне. У них есть топовые материалы, они поддерживают регулировки громкости с наушников, в них есть режим низкой задержки для любителей играть на смартфоне и отличный комплект. Уши имеют защиту от влаги, фирменное приложение с кастомным эквалайзером, поддерживают беспроводную зарядку бокса и великолепное звучание. Комплект поставки отличный, есть кроме самих наушников, бокса и кабеля для зарядки USB Type-C даже пенные амбушюры, 3 пара силиконовых амбушюр в довесок и сменные сеточки для звуковода. Все прям по фэншую. В продаже есть только одна расцветка, которую вы видите. Зарядный бокс сделан из матового пластика, габариты у него не совсем компактные, весит он 42 грамма. Крышка не фиксируется в открытом положении, что плохо. На корпусе расположен разъем для зарядки USB Type-C, логотип компании и LED-индикатор, который светится во время зарядки. Внутри есть 2 места под наушники и LED-индикатор состояния бокса. Емкость аккумулятора бокса 500 мАч, полностью заряжается он за 2 часа 5 минут. Уши можно перезарядить от бокса полных 4 раза. Большая часть наушников выполнена из черного Soft Touch пластика, а сенсорная часть из серого пластика. Есть часть, переходящая в звуковод, сделана она из прозрачного пластика, смотрится это очень круто. Габариты наушников не самые маленькие, весит один наушник 6,4 грамма. Из моих ушей наушники выпирают прилично. Сеточки наклеены криво, выглядит это, конечно, дешево. Спасает положение только комплект запасных сеточек. На каждом наушнике есть световой индикатор, который не мигает во время воспроизведения музыки, 2 контакта для зарядки, микрофоны в количестве 2 штук, сенсорная область для управления со значком SoundPits, из тапов на борту плей-паузы, переключение треков, вызов голосового помощника, регулировка громкости, ответ-сброс вызова и включение игрового режима. Наушники имеют также голосовое управление с поддержкой английского языка, наушники оснащены сбалансированными арматурными драйверами Knowles на 8,6 мм, динамическими драйверами и запатентованными кроссоверами. Наушники имеют чип Qualcomm QCC3040, пассивный шумодав отличный, но нужно правильно подобрать амбушюры. Заряд наушников в шторке показывает правильно, по одному они работают, но переподключение происходит с задержкой. Автоподключение к ранее сопряженному устройству в наличии, емкость аккумулятора одного наушника 60 мАч, заряжаются наушники полностью за 1 час 30 минут. Защита от пыли и брызг у наушников класса IPX5, для удобного использования необходимо установить приложение SoundPits. Доступно оно как на Android, так и на iOS устройствах. Интерфейс приложения на английском языке, что для кого-то может стать проблемой. В приложении виден заряд процентов,
10% наушников по отдельности, а заряд бокса не виден. В настройках есть ползунок громкости, включение адаптивного эквалайзера, 9 готовых пресетов эквалайзера и кастомный эквалайзер, что радует. Здесь же находится вкладка для настройки режима прозрачности и режима шумоподавления. Можно также включить-выключить игровой режим и индикаторы на наушниках. Также есть возможность обновить прошивку, Bluetooth версии 5.2 из кодеков на борту AAC, SBC и aptX адаптив. Задержки на YouTube незаметные. В играх с включенным игровым режимом задержки приемлемые. За примерами вы можете, повторяюсь, пойти туда, плюс и прочитать комментарии уже под обзором купивших данные наушники пользователей. Микрофоны со стандартным шумоподавлением CVC отрабатывают неплохо, голос искажают не сильно. По звуку здесь все хорошо, на 100% громкости каша минимальная, запаса громкости хватит всем. Я лично прослушивал музыку не более чем на 60% громкости. Уши с упором на средний бас, сцена широкая, детальности достаточно. Есть баланс между четкостью и плавностью, вокал, как и инструментал, они отыгрывают хорошо, все частоты находятся на своих местах. Минусы: нет активного шумоподавления, нет режима прозрачности, нет мультипоинта, нет сенсоров приближения, нет анимации для подключения. При подключении нет быстрой зарядки наушников, не отображается заряд бокса в приложении. Резюмируя, наушники порадовали своим звучанием, это главное их преимущество. В принципе, для чего мы и покупаем наушники, чтобы слушать музыку или смотреть фильмы. Если вас не волнуют минусы, которые я перечислил, то это однозначно достойный претендент на покупку. На 7-м месте моего топа Anker Soundcore Space A40. К плюсам данной модели я отнесу стильный дизайн, качественную сборку, бокс с беспроводной зарядкой, время автономной работы до 50 часов, вместе с боксом 10 часов на одном заряде наушников, активное шумоподавление с адаптивным режимом, режим прозрачности, 6 микрофонов для четких звонков, технологию Hear ID и 22 предустановки для звучания. В комплекте вы получаете бокс, наушники, подробное руководство, кабель для зарядки с USB Type-C и набор силиконовых амбушюр неплохого качества. Бокс без наушников весит 48 граммов, один наушник весит 4,8 грамма. Габариты бокса небольшие. Наушники имеют звуковод круглой формы, он имеет выступ для удержания амбушюра, металлическую сеточку, что хорошо. В продаже есть 3 расцветки наушников: черная, синяя и белая. Дизайн бокса интересный, изготовлен бокс из матового пластика, на корпусе расположили LED-индикатор, в выступе для удобного открытия крышки разъем Type-C с кнопкой для сопряжения, шарнир здесь пластиковый, крышка в открытом состоянии фиксируется. Внутри расположили 2 места под наушники с 2 контактами для зарядки в каждом, маркировку Left и Right, изготовлены наушники из глянцевого и матового пластика, сборка хорошая, из ушей выпирают не сильно. Дискомфорта при длительном прослушивании музыки и в играх лично я не обнаружил. На корпусе есть 2 контакта для зарядки и по 3 микрофона на каждом наушнике. Из тапов на борту play, пауза, переключение треков, вызов голосового помощника, ответ, сброс вызова, переключение между режимами работы, регулировка громкости и включение-выключение режима низкой задержки. Одиночное нажатие на борту, его можно выключить в приложении. Кому-то оно не нравится. Настроить касание для управления наушниками возможность есть. При нажатии команды сопровождаются приятными системными звуками. Оснащены наушники 10-мм драйверами с двухслойной мембраной. Активный шумодав на борту. Он имеет адаптивный режим, а также 3 готовых режима. ANC показал себя хорошо. Режим прозрачности с 2 режимами работы также на борту. Раздражающих звуков я не обнаружил. Мультипоинт на 2 устройства на борту. Для того, чтобы его активировать, необходимо отключить кодек LDAC. И это плохо, как по мне, с одной стороны. С другой стороны, я понимаю, что цена не космос, и с LDAC мультипоинт был бы слишком жирным для нас. Датчики автопаузы есть, работают они хорошо. Емкость аккумуляторов наушников не указана, как и самого бокса, но главное, что полный цикл зарядки бокса занимает 1 час 20 минут, а наушники заряжаются до 1 часа. Беспроводная зарядка бокса есть, саморазряд у бокса я не наблюдал. Наушники отыграли у меня около 9 часов на 75% громкости, но не по кодеку LDAC, а по обычному. С боксом данная пара может проработать до 45 часов, 10 минут подзарядки в боксе дают 2 часа 20 минут прослушивания музыки в тех же условиях. Водонепроницаемость класса IPX4 есть только у наушников. Для полноценной настройки необходимо установить приложение Soundcore. Все настройки в приложении можно посмотреть в отдельном обзоре по ссылке в описании. Из особенностей отмечу то, что на кастомный эквалайзер они не особо хорошо откликаются, что удивительно. Также в приложении можно включить режим защита от шума ветра. Bluetooth версии 5.2 далеко не последний. Из кодеков на борту SBC, AAC, а также кодек высокой четкости LDAC. Но разница между обычным кодеком и LDAC у данной модели в плане звука минимальна. Это не значит, что они плохо звучат, но разницы почти нет. Через одну стену они не отваливались, как и через 2 стены. Задержка на YouTube незаметна, как и в играх с включенным режимом низкой задержки. Микрофоны с технологией шумоподавления на базе AI справляются с задачей совсем мрачно, по мне. Перегруз присутствует, но не сильный. За примерами работы микрофонов и задержки, повторяюсь, переходим в обзор по ссылке в описании. Звучание. В стоковом звучании запаса громкости более чем достаточно. Звучание данной пары приятное, ко всему даже на 100% громкости низкие частоты звучат без искажений. Бас упругий, глубокий, средний бас
бас в наличии, как и ощущение многослойности. Середина с отличной проработкой, высокие звучат отчетливо, звучание сбалансированное, детальности звучанию более чем достаточно. Инструментал различим. Данная пара звучит отлично за свою стоимость, но великолепным звуком я бы это дело не назвал. Это просто очень-очень хорошо. Если LDAC допилит, то будет вообще волшебно. Из минусов: нельзя включить одновременно все команды для управления, нерабочий кастомный эквалайзер, класс защиты от влаги вообще не соответствует цене, ну и микрофоны не отрабатывают прямо супер круто. Резюмирую, беспроводные наушники Anker Soundcore Space A40 показали себя хорошо. Они имеют хорошее звучание, отличное приложение, достойное время автономной работы, и выглядят они, разумеется, великолепно. Но у анкеров плохого не бывает, не зря же на них даже топ-10 наушников от Anker сделал. Посмотрите, недавно на канале выгрузил. Притом там не только супер топовые новые наушники. На 6-м месте моего топа красуется OnePlus Buds Pro 2R. К плюсам данной модели я отнесу обширный функционал, поддержку фирменного приложения, стильный дизайн, качественную сборку, активный шумодав до 48 дБ, режим прозрачности, отличное время автономной работы и профессиональную настройку звучания. В комплекте вы получаете сами наушники, зарядный бокс, краткое руководство на китайском языке, кабель для зарядки с USB Type-C и 3 пары силиконовых амбушюр разных размеров. Весит бокс 45,5 граммов, а один наушник весит 5 граммов. Бокс вполне стандартных размеров, как и наушники. Звуковод у наушников овальный, небольших размеров, с выступом для удержания амбушюра металлической сеточкой. Что хорошо, в продаже есть две расцветки, черная и белая. Бокс выполнен из матового пластика, он не марки, на корпусе бокса есть надпись OnePlus DIN Audio, LED-индикатор и разъем USB Type-C. Крышка бокса имеет фиксацию в открытом состоянии, что хорошо. Внутри бокса расположили два места под наушники с двумя контактами для зарядки в каждом и кнопку сопряжения. Наушники в боксе не гуляют. Ножка у наушников глянцевая, остальная часть матовая. Сборка качественная, из ушей наушники сильно не выпирают. Дискомфорта при длительном прослушивании музыки я не заметил. На корпусе наушников расположили по два контакта для зарядки, по 3 микрофона с устойчивой к шуму ветра конструкцией, датчики приближения и область сжатия для управления наушниками. Из команд на борту плей-пауза, переключение треков, вызов голосового ассистента, ответ-сброс вызова, включение режима низкой задержки и переключение между режимами. Настроить команды можно, но для активации команды ножку нужно сжимать довольно сильно. Есть управление камерой, но только в паре со смартфонами OnePlus. Наушники оснащены чипом BES2620YP, 11-мм динамическими низкочастотными драйверами с катушкой и 6-мм твиттерами. Акустическая система Hi-Fi класса разработана совместно с DIN Audio, диапазон воспроизводимых частот от 10 Гц до 40 кГц, ANC работает корректно, есть индивидуальное персонализированное шумоподавление, которое подстраивается под структуру уха, умное шумоподавление и 3 стандартных режима ANC. Режим прозрачности на борту отрабатывает он хорошо. Как ANC, так и режим прозрачности могут работать с одним наушником. Мультипоинт с автоматическим переключением между двумя устройствами на борту. Датчики приближения отрабатывают шустро и корректно. Их также можно выключить в приложении. Еще наушники имеют технологию Golden Sense of Hearing для индивидуального звучания, функцию Smart Dynamic Bass, с помощью которой наушники могут динамически усиливать басы в режиме реального времени. Ко всему можно самому регулировать усиление и уменьшать амплитуду басов. Zen Mod Air с некоторыми видами белого шума, например, белый шум для медитации, на ночь, на природе и не только. Заряд наушников в шторке показывается, по одному они работают, и переподключение бесшовно. Автоматически подключаются после открытия крышки бокса к ранее сопряженному устройству. Есть поддержка Google Fast Pair, емкость аккумулятора бокса 520 мАч, емкость аккумулятора наушников 60 мАч каждый. Полностью наушники заряжаются за 1 час 45 минут, перезаряжать наушники от бокса можно полных 4 раза, саморазряда у наушников нет. На 100% громкости наушники по кодеку LDHC без активированного ANC отыграли 5 часов 15 минут, что хорошо. Правда, разряжались наушники неравномерно. 10 минут в боксе дают в среднем 1 час работы наушников в тех же условиях. С учетом бокса данные уши могут проработать 25 часов. Водонепроницаемость у наушников стандарта IP55, а у бокса IPX4. На смартфонах OnePlus все настройки наушников доступны во вкладке Bluetooth. Для смартфонов другого бренда нужно скачивать приложение Hey Melody. В настройках приложения вы можете увидеть заряд наушников и бокса по отдельности в процентах, настройку режима, включение персонализированного шумоподавления, далее эквалайзер с 5 предустановками, среди которых есть одна персонализированная предустановка Hans Zimmer, включение функции Bass Wave и даже 3 кастомных настраиваемых 6-полосных эквалайзера. Также есть включение режима высокого разрешения, настройка золотого профиля звука, настройка сжатий, включение функции для управления камерой, вкладка Multipoint, проверка прилегания наушников, поиск наушников, переход к Dolby Atmos и обновление прошивки. Bluetooth версии 5.3 использует технологию Low Energy Bluetooth Audio и кодировку LC3. Из кодеков на борту AAC, SBC, LHDC версии 5.0 со скоростью передачи до 1 мегабита в секунду. Со связью у наушников все отлично, через 2 стены не отваливались и фризов не было.
децибела. По заявлению производителя, задержка при активации режима низкой задержки всего 54 миллисекунды. По моим тестам, задержка при просмотре YouTube, как и в играх, минимальна. Играть комфортно, микрофоны с чувствительностью 32 дБ и шумоподавлением Sunmine на базе ИИ отрабатывают не лучшим образом, есть сильные перегрузы и искажения голоса. По звучанию все хорошо. Запас громкости более чем достаточный, звучание мощное, детализированное с уклоном в низкие частоты. Но при всем этом хорошо сбалансированное. Каши даже на максимальной громкости нет. Бас глубокий и четкий, средний бас в наличии, как и многослойность. Середина с отличной проработкой, верха звучат приятно и отчетливо, звучание с глубиной и довольно широкой сценой. Персонализировать звук функциями эквалайзера можно без проблем. Минусы: нет регулировки громкости с наушников, нет беспроводной зарядки бокса, неудобное управление из-за того, что приходится сильно сжимать ножки наушников. Резюмирую, это топовые наушники, которые отлично работают практически с любыми смартфонами, за исключением яблок, по моим тестам. За свою цену они являются просто отличным выбором. Кстати, не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок, сейчас уже идет распродажа на Али, плюс еще и будет Black Friday 24-го, мой день рождения. Сегодня уже, наверное, к тому моменту, как вы смотрите, был мой стрим, посвященный тому, чтобы я приобрел, может быть, еще на лайв-канале завтра сделаю. Подпишитесь еще на телеграм-канал взаимопомощи, нас там 15 тысяч человек, и телеграм-канал мой личный, там мы можем общаться 24/7 по поводу разных устройств. Я всегда на связи. Кто подписался на этот YouTube-канал, огромное вам спасибо. Знайте, что все топы, что вы смотрите, это минимум полгода работы, ежедневных обзоров, тестов и всего остального. 5-е место моего топа занял Oppo Enco Free 3-й версии. К плюсам модели Oppo Enco Free 3 я отнесу обновленный стильный дизайн, качественные материалы, динамические драйвера на 12,4 мм с диафрагмой из бамбукового волокна, активное шумоподавление до 49 дБ с умным режимом, поддержкой фирменного приложения, технологии Oppo Alive Audio, удобные функции золотой профиль звука, кодеком LDAC, Bluetooth чипом версии 5.3 и временем автономной работы до 30 часов вместе с боксом и 7 часов на одном заряде наушников. В комплекте мы имеем бокс, наушники, краткое руководство на китайском языке, амбушюры и короткий кабель для зарядки с USB-A на Type-C. Хорошо, что он вообще есть. Один наушник весит 4,3 грамма, а бокс 38,9 грамма. Габариты бокса и наушников стандартные. Звуковод овальной формы с обыкновенной сеточкой и выступом для удержания амбушюр. Oppo Enco Free 3 можно приобрести в двух расцветках. Это белая и светло-зеленая. Дизайн бокса интересный, внутренняя поверхность виднеется через прозрачную часть. Выполнен бокс из глянцевого пластика, материалы качественные. Бокс не марки, но скользкий. Сборка качественная. На корпусе расположили золотую надпись Oppo с тиснением, LED-индикатор и разъем Type-C. Кнопки сопряжения, к удивлению, нет. Открыть одной рукой бокс можно без проблем. Крышка имеет фиксацию в открытом состоянии. Шарнир пластиковый, люфт у крышки есть, но только в закрытом положении. Внутри расположили два места под наушники с двумя контактами для зарядки в каждом. Наушники в боксе не гуляют. Магниты, удерживающие наушники, хорошие. Выполнены наушники из глянцевого пластика. Сборка отличная. Посадка плотная, из ушей сильно наушники не выпирают. При длительной носке уши не устают. Во время пробежки из ушей они не выпадают. Пассивная шумоизоляция также неплохая. На корпусе расположили по два контакта для зарядки, микрофоны и сенсорную область для управления. Из команд на борту плей-пауза, переключение треков, ответ, сброс вызова, вызов голосового ассистента, включение режима низкой задержки, переключение между режимами и регулировка громкости. Одиночный этап на борту, его можно отключить по необходимости. Настроить команды можно. Команды сопровождаются системными звуками и озвучкой женским голосом на китайском языке. Есть управление камерой, но только в паре с OnePlus или смартфонами Oppo. Свайпов для управления нет, и регулировка громкости происходит сжатием сенсорной области. Наушники оснащены динамическими драйверами на 12,4 мм с катушкой. Чувствительность 107 дБ при 1 кГц. Диапазон частот от 20 Гц до 40 кГц. Сопротивление 32 Ома. Есть сертификация Harris Audio Wireless. Активное шумоподавление до 49 дБ с 4 режимами работы на борту. Умный режим работает не совсем корректно. Также отмечу, что конструкция не защищает от ветра. И с включенным активным шумодавом шум ветра слегка режет слух. В общем, ANC неплохой. Режим прозрачности также на борту, отрабатывает он хорошо. Что ANC, что режим прозрачности могут работать с одним наушником. Полноценный мультипоинт до двух устройств на борту. Ко всему, данная пара поддерживает сопряжение и синхронизацию настроек через учетную запись Huantai между устройствами, к примеру, между планшетом и смартфоном. Датчики приближения отрабатывают шустро и корректно, но только у левого наушника. В настройках можно включить или выключить эту функцию. Из интересного есть технология Oppo Alive Audio, а точнее пространственный звук, но без отслеживания движения головы. Данная функция работает только в некоторых приложениях и в играх. Звук с этой функцией становится громче, но мне его качество не нравится. Стоковое звучание куда приятнее. Далее есть золотой профиль звука для персонализации звука. Данная технология очень удобная, так как с первой настройки я получил более яркое звучание, за что плюс. Также на борту имеется 3 неплохо настроенные
предустановки звучания, такие как обыкновенные, усиление басов и естественное вдохновение. Заряд наушников в шторке отображается по одному, они работают, но переподключение не бесшовное, а с небольшой задержкой. И это прям фейл. Автоматически подключаются после открытия крышки бокса с ранее сопряженным устройством. Емкость аккумулятора бокса 440 мАч, емкость аккумулятора одного наушника 43 мАч. Полный цикл зарядки наушников у бокса в среднем 1 час 40 минут. Чтобы зарядить наушники, потребуется 1 час 20 минут. Наушники можно перезарядить от бокса полных 4 раза, саморазряд у бокса отсутствовал. Что касается времени автономной работы, наушники отыграли у меня на 70% громкости по коду CoolDAC без включенной функции ANC со стоковым звучанием довольно мало, 3 часа 37 минут. 10 минут подзарядки наушников от бокса дают не больше 1,5 часов прослушивания музыки. Водонепроницаемость класса IP55 только у наушников. На смартфонах OnePlus и Oppo все настройки доступны во вкладке Bluetooth. Если же использовать смартфон другого бренда, то нужно скачать приложение Hey Melody. В настройках наушников мы имеем заряд наушников у бокса по отдельности ко всему в процентах, настройку режимов, эквалайзер, включение кода CoolDAC и режима высокого разрешения. Настройка золотого профиля звука, включение пространственного звука и режима низкой задержки, настройка этапов, включение функций для управления камерой, вкладка Multipoint, проверка прилегания наушников, обновление прошивки. Bluetooth версии 5.3 с кодировкой LC3, с кодеков на борту AAC, SBC и LDAC с передачей 990 кбит в секунду при 96 кГц 24 битах. Наушники связь держат стабильно, без обрывов и фризов, даже через две стены. По заявлению производителя, задержка с включенным режимом низкой задержки составляет всего 47 миллисекунд. Конечно же, она такой не является, но на YouTube задержка минимальная, как в целом и в играх. Все направленные MEMS микрофоны с чувствительностью 38 дБ и шумоподавлением DNN отрабатывают неплохо. Звучание у наушников качественное, громкости достаточно. Лично я прослушивал музыку не выше, чем на 70% от максимальной громкости. Каша в наушниках появляется только после 95% громкости. Средние частоты хорошо проработаны, высокие звучат четко и без лишнего акцента. Бас плотный, средний бас в наличии, звучание с уклоном в низкие частоты неплохо сбалансировано. Инструментал различим, вокал звучит приятно. Я бы советовал наушники для прослушивания современной музыки, в этом они хороши. Минусы: нет беспроводной зарядки бокса, нет поиска наушников, датчики обнаружения наушников работают только у левого наушника, маленькое время автономной работы с кодеком LDAC, умный режим ANC работает не совсем корректно, мало расцветок модели для покупки. Резюмирую, эти наушники имеют отличный дизайн, качественные материалы, хороший функционал и неплохие характеристики за эту цену. Однозначно рекомендую к покупке. На 4-м месте моего топа красуются Nothing Ear 2. И да, их тяжело до десятки приобрести, но во время распродаж это возможно. Начать хочу с того, что данная модель единственная выбивается за границы, повторяюсь, установленной стоимости в 10 тысяч, и то при покупке в магазинах в РФ. То есть, если вы будете также на Али пытаться купить, то вполне реально до десятки купить. К плюсам этой модели я отнесу отличный выдающийся дизайн, поддержку кодеков высокой четкости, иначе бы они не попали в данный топ, хороший активный шумодав, режим прозрачности, мультипоинт до 2 устройств, беспроводную зарядку бокса, интересное управление сжатием ножки наушников, отличное время автономной работы с боксом и поддержку защиты от влаги у наушников. В продаже есть белая и черная версии этих наушников, комплект стандартный, сами уши, бокс для зарядки, краткое руководство, кабель для зарядки с USB-C на Type-C и комплект силиконовых амбушюр. Весит бокс 51 грамм, а один наушник 4,5 грамма. Габариты бокса не самые крупные, звуковод у наушников овальной формы с выступом для удержания амбушюр и металлической сеточкой. Корпус выполнен из прозрачного глянцевого пластика, лишь некоторые части выполнены из черного пластика. На корпусе расположен разъем Type-C и кнопка для сопряжения. Крышка в открытом состоянии фиксируется. В корпусе расположены два горизонтальных места под наушники с двумя контактами для зарядки в каждом. LED-индикатор, надпись Ear Case, маркировка красным, белым кружком для наушников. Магниты в корпусе хорошие, посадка наушников хорошая, при длительном прослушивании музыки дискомфорта нет. Сидят уши довольно плотно. На каждом наушнике расположены по 3 микрофона с технологией Clear Voice, датчики автопаузы, контакты для зарядки и область сжатия для управления. Из команд на борту play пауза, переключение треков, ответ сброс вызова, вызов голосового помощника, регулировка громкости, переключение между режимом активного шумоподавления и режимом прозрачности. На сжатие наушники откликаются отлично, настроить команды в приложении возможность есть. Отмечу, что можно использовать все предустановленные команды. На одиночное сжатие зашита команда play пауза и ответ сброс вызова. Нажатия сопровождаются приятными щелчками, а переподключение режимов качественными системными звуками. Наушники оснащены динамическими драйверами на 11,6 мм с диафрагмой из графена и из полиуретана. Имеется сертификация Hi-Res Audio для передачи звука с частотой 24 килобита и 192 кГц. Активное шумоподавление до 40 дБ на борту с 5 режимами работы. Высокое, среднее, низкое и персонализированное. Персонализированное шумоподавление работает все так же некорректно, как и в белой версии. Режим прозрачности также на борту, как и ANC, активный шумодав. Так и режим прозрачности могут
могут работать с одним наушником, что хорошо. По одному наушники работают, подключаются после открытия крышки бокса моментально. Наушники поддерживают технологию Google Fast Pair и Microsoft Swift. Мультипоинт до 2 устройств на борту, датчики автопаузы в ушах отрабатывают быстро и без нареканий. Емкость аккумулятора бокса 480 мАч, а наушников 33 мАч. Полный цикл зарядки бокса занимает в среднем 1,5 часа, а наушников до 50 минут. Беспроводная зарядка стандарта Qi до 2,5 Вт на борту. Без включенного ANC наушники проработали у меня примерно 5,5 часов. Водонепроницаемость у наушников класса IP54, а у бокса IP55. Для полноценного использования наушников нужно установить приложение IA1, доступное как на Android, так и на iOS-системах. На главном экране можно увидеть заряд наушников в процентах. Также есть настройка активного шумодава ANC и режима прозрачности. Также есть эквалайзер с 4 предустановками звучания, скромным кастомным эквалайзером и персонализированным звуковым профилем. Подробное описание приложения смотрите в отдельном обзоре по ссылке в описании. Как всегда, сейчас вы видите основное. Наушники поддерживают кодеки AAC, SBC и LHDC. Хорошо, что кодек LHDC и мультипоинт могут работать одновременно, за что жирный лайк. Bluetooth версии 5.3, связь наушники держат хорошо, через 2 стены не отваливаются и фризов я не наблюдал. Задержка при просмотре YouTube и в играх в режиме с включенной низкой задержкой незаметна. Микрофоны, к сожалению, в сравнении с IA1 работают хуже, как по мне, а вот звук стал слегка качественнее. Запас громкости довольно большой, высокие звучат неплохо, середина имеет великолепную проработку, бас плотный, средний бас в наличии, инструментал различим. Сцена для ТВС наушников шире средней. Минусы: бокс моментально собирает царапины, цена выше средней по аналогичным характеристикам, люфт у крышки, адаптивный персонализированный режим работает не так хорошо, как хотелось бы. Резюмирую, данные наушники с течением времени особо не поменялись, но главное их отличие от большинства аналогичных моделей — это внешний вид, и именно за внешку большинство предпочитают их другим моделям. Мне их внешность тоже понравилась. Тройку лидеров сегодняшнего топа открывают вечные Huawei FreeBuds 5i, и по звуку в каком-то смысле они даже и топ-1, но это ближе к басхедной теме. К плюсам данной модели я отнесу шикарное high-res звучание, отличный активный шумодав, режим прозрачности, качественные материалы, топовую сборку и привлекательный внешний вид. Также у них есть отличное рабочее приложение, мультипоинт на 2 устройства и защита от влаги. Комплект поставки хороший, сами наушники, зарядный бокс, кабель для зарядки USB Type-C и 3 пары сменных амбушюр. Один наушник весит 5 граммов, а бокс весит 33 грамма. В продаже есть голубая, серая и белая расцветки. Зарядный бокс моей серой версии изготовлен из матового пластика, тактильно приятного. Габариты бокса небольшие, к слову, напоминаю, что прошлая модель, допустим, те же нафинги весили 50 с лишним граммов бокс. На корпусе расположено название бренда-производителя, разъем Type-C для зарядки, LED-индикатор и кнопка для сопряжения. Крышка бокса в открытом состоянии фиксируется, внутри бокса находится краткая информация мелким шрифтом и 2 вертикальных места под наушники. Наушники в боксе не гуляют, магниты их держат хорошо, емкость аккумулятора 410 мАч, полностью он заряжается за 1 час 45 минут. Наушники от бокса можно перезарядить 3,5 раза, саморазряда у бокса нет. Наушники изготовлены из глянцевого пластика, дизайн привлекательный. Габариты у наушников стандартные, звуковод короткий, овальной формы с выступом для удержания амбушюр и обыкновенной сеточкой. Сборка наушников отличная, материалы тактильно приятные, даже при длительном ношении дискомфорта наушники не вызывают. При занятии спортом из ушей они не вываливались. На корпусе наушников расположены по 2 контакта для зарядки, 4 микрофона, маркировка left-right и сенсорная область. Из команд на борту play-пауза, переключение треков, регулировка громкости, вызов голосового помощника, ответ-сброс вызова, переключение между режимами шумоподавления и обычным режимом и идентификация композиции. Но данная команда поддерживается только на смартфонах Huawei с интерфейсом EMUI 11 и выше. Одиночного тапа нет, поэтому и ложных срабатываний тоже нет. На тапы, как и на свайпы для регулировки громкости, наушники откликаются хорошо. Настроить тапы возможность есть, озвучивание сопровождается женским голосом на китайском языке, опять же в китайской версии наушников. Наушники оснащены 10-миллиметровыми динамическими драйверами с полимерной композитной диафрагмой для воспроизведения звука high-res качества, гибридное активное шумоподавление до 42 дБ на борту с 3 режимами работы. ANC работает даже с одним наушником, работает оно при этом корректно. В метро мне было достаточно 60% громкости и максимального ANC, чтобы заглушить посторонний шум. Пассивная шумоизоляция неплохая, и по поводу ANC и постороннего шума помните, что мы еще и костью слышим 25% звуков. Режим прозрачности в наличии. Во время разговора с собеседником на улице посторонние шумы не мешают. По одному наушники работают, при подключении сопровождаются системными звуками. Автоматически подключаются после открытия крышки бокса, полноценный мультипоинт на борту, за что спасибо. Датчики автопаузы отрабатывают быстро, ко всему их можно отключить в приложении. Емкость аккумулятора одного наушника 55 мАч, полностью они заряжаются за 1 час с нуля. На 65% громкости по коду CoolDAQ, без активного ANC. Уши отыграли у меня 5 часов 10 минут, что хорошо. С боксом общее время работы достигает 28
8 часов, чего большинству будет более чем достаточно. Быстрая зарядка на борту, и за 15 минут в боксе наушники отыграли 3 часа в тех же условиях. Водонепроницаемость класса IPX4 есть только у наушников. Для удобного использования наушников необходимо установить приложение AI Live. В приложении на главной странице виден заряд наушников и бокса по отдельности в процентах, окошко с 2 подключенными устройствами, переключение режимов, вкладка качества звука, в которой включается кодек LDAC, и можно воспользоваться 3 эквалайзерами. Также можно настроить тапы, найти наушники, провести тест на правильную посадку наушников, обновить прошивку, включить функцию напоминания об отдыхе и включить функцию снижения задержки звука. Bluetooth версии 5.2 из кодеков на борту AAC, SBC и LDAC. Через 2 стены наушники не отваливались, фризов я не ловил. При просмотре YouTube задержка незаметна, а вот в играх ситуация другая. Посмотрите пример в отдельном ролике по ссылке в описании. Повторяюсь, как и полностью меню. Микрофоны с шумоподавлением окружающего шума отрабатывают довольно хорошо, посторонние шумы на улице глушат неплохо, голос искажают не сильно. По звучанию здесь все отлично. Запаса громкости хватит многим, я лично слушал музыку не более чем на 65% громкости. Стоковый звук без применения эквалайзера с первых секунд просто завораживает. Звучание чисто и сбалансированное, каша появляется только после 95% громкости. Бас плотный, объемный, средний бас ощущается, как и многослойный. С середины имеет отличнейшую проработку, высокий и приятный и без лишнего акцента. Сцена широкая. Глубина присутствует, детальности звучанию достаточно. Вокал, как и инструментал, наушники отыграли отлично. Наушники подойдут для большинства жанров музыки, по мне вообще для всех. Минусы: нет беспроводной зарядки бокса, нельзя одновременно поставить в управление наушниками плей-паузу и переключение треков. Я лично поставил на левый наушник плей-паузу, на правый переключение к следующему треку. Нет кастомного эквалайзера, заметная задержка в играх. Резюмирую, наушники однозначно достойны внимания. Они порадуют вас дизайном, сборкой, качеством материалов, а главное, отличным за их стоимость звучанием. На втором месте моего топа красуется Anker Soundcore Liberty 4NC. К плюсам данной модели я отнесу поддержку, разумеется, кодека LDAC, мультипоинта до 2 устройств, датчиков автопаузы. Ко всему они имеют адаптивное шумоподавление версии 2.0, технологию Google Fast Pair, защиту от влаги IPX4, время автономной работы до 50 часов вместе с боксом, беспроводную зарядку бокса, шумоизоляционную камеру, 6 микрофонов, высокочувствительный внутриканальный датчик звука и удобное приложение с обширным функционалом. В комплекте мы имеем бокс, наушники, 4 пары амбушюр, краткое руководство и кабель для зарядки с USB-A на Type-C. Вес бокса без наушников 50 граммов, один наушник весит 5,2 грамма, габариты бокса стандартные. Звуковод короткий, овальные формы, с выступом для удержания амбушюра металлической сеточкой. В продаже есть черная, белая, синяя, голубая и розовая расцветка данной модели. Дизайн бокса интересный, бокс напоминает боксу модели VRP10. Обзор, разумеется, был на канале. Выглядит он отлично, выполнен он из матового пластика, тактильно, материалы приятные, сборка качеств. На корпусе расположили интересно оформленный LED-индикатор в кнопке для удобного открытия крышки бокса, которая также является кнопкой для сброса настроек и сопряжения. Люфт у крышки есть, крышка имеет фиксацию в открытом положении. Также есть глянцевый логотип и разъем Type-C. Внутри расположили 2 глянцевых вертикальных места под наушники с 2 контактами для зарядки и подсветкой. Краткую информацию мелким шрифтом на внутренней части крышки и маркировку Left и Right. Наушники в боксе слегка гуляют, изготовлены наушники из глянцевого материала с матовой вставкой на внешних частях ножек. В плане посадки Liberty 4NC показали себя хорошо, подойдут они многим. Посадка плотная, дискомфорта при длительном использовании я не обнаружил, и уши не устают. При занятии спортом из ушей они не выпадают, пассивная шумоизоляция отличная, на корпусе наушников есть 2 контакта для зарядки, маркировка Left и Right, 6 микрофонов в общей сумме и сенсорная область для управления. Из команд на борту play-пауза, переключение треков, вызов голосового помощника, ответ-сброс вызова, регулировка громкости и переключение между режимами. Одиночный тап на борту, но его можно отключить в приложении. Все основные команды для управления можно настроить. На тапы наушники откликаются хорошо, команды сопровождаются системными звуками, которые можно включить или отключить в приложении. Удобно, что есть функция блокировки сенсорных панелей, и они работают только когда наушники находятся в ушах. По необходимости эту функцию также можно отключить. Наушники оснащены 11-мм динамическими драйверами, используется шумоизолирующая камера и технология адаптивного шумоподавления ANC версии 2.0. На борту есть адаптивный режим с обнаружением окружающей среды, ручной режим с регулировкой силы ANC и режим в транспорте, к примеру, в самолете, поезде и не только. ANC работает корректно, ручной режим работает хорошо, как и адаптивный режим. С включенным активным шумодавом на максимум в шумных местах громкость музыки я выставляю не выше, чем на 50% и вообще ничего не слышно. Режим прозрачности также на борту, он имеет 2 режима работы: полная прозрачность и режим речи. Отрабатывает режим прозрачности отлично. Отмечу, что ANC, что режим прозрачности могут работать даже с одним наушником. Для удобства также добавили функцию защиты от шума ветра, которая совсем не лишняя при использовании режима прозрачности, и функцию безопасный уровень громкости, которую можно настроить под себя. Заряд наушников в шторке на смартфоне отображается, по одному наушники работают, и переподключение бесшовное. Автоматически они подключаются к ранее сопряженному устройству после открытия крышки бокса. Данная модель поддерживает технологию Google Fast Pair, полноценный
полноценный мультипоинт до 2 устройств на борту. Датчики автопаузы отрабатывают отлично, их можно включить или выключить в приложении. В приложении, к слову, можно пройти тест на прилегание наушников, настроить автоматическое выключение наушников, включить кодек высокой четкости LDAC. Полный цикл зарядки бокса занял 1 час 32 минуты, а наушников 1 час 5 минут. Беспроводная зарядка бокса на борту стандарта Qi, саморазряд у бокса я не наблюдал, отыграла пара по кодеку LDAC на 65% громкости без активного шумодава целых 6 часов. С боксом данная пара в таком сценарии использования проживет около 30 часов. Быстрая зарядка на борту и 10 минут подзарядки наушников от бокса дают 2,5 часа прослушивания музыки в тех же условиях. Водонепроницаемость IPX4 есть только у наушников. Для полноценной настройки девайса нужно установить приложение Soundcore. Основные настройки приложения стандартны для всех моделей Soundcore. Посмотрите отдельный обзор, там все расписано. Из особенностей для данных наушников можно включить функцию объемного 3D звука, но мне звучание с включенной этой функцией вовсе не понравилось. Еще есть вкладка, в которой можно включить игровой режим и включить еще одну функцию компенсация утечки звука. Конечно, можно воспользоваться поиском наушников и обновить прошивку. Из интересного в приложении можно еще найти настройку белого шума. Bluetooth версии 5.3 из кодеков на борту SBC, AC, LDAC. Связь с устройством они держат хорошо, через 2 стены не отваливались и фризов я не наблюдал. Задержка на YouTube незаметна. В игры играть комфортно, даже в шутеры, но задержка не является минимальной. Микрофоны справляются со своей задачей хорошо, перегруз есть, но не сильный, как и искажение голоса. С включенным кодеком LDAC без применения кастомных эквалайзеров или предустановок в стоке громкости достаточно, но запас есть и не маленький. Бас плотный и глубокий, средний бас в наличии, середина хорошо проработана, высокие звучат чисто, каши из частот нет, звучание хорошо сбалансировано, ощущение пространства есть, детализации достаточно, глубина присутствует. Инструментал различим, ударные инструменты, струнные инструменты не только звучат хорошо. Вокал как женский, так и мужской дается данной паре без каких-то проблем. Anker Soundcore Liberty 4 NC подойдут не только для современной музыки, для всего чего угодно. Плюс за то, что можно воспользоваться хорошо настроенными предустановками и кастомным эквалайзером. Минус — это довольно пузатый бокс, не отображается заряд наушников в процентах, мультипоинт, игровой режим с кодеком LDAC не работают, как по мне, бесполезный режим в транспорте, режим обнаружения окружающей среды для ANC. Резюмирую, Anker Soundcore Liberty 4 NC очередная новинка с приятным звучанием, но, как по мне, нововведений особых нет, просто новый дизайн, название и легкое обновление функций, при том, что дизайн понятно откуда был взят. Но и звук у данных наушников отличный за их цену, так что однозначно могу их рекомендовать к покупке. На первое место сегодняшнего топа я поставил Realme Buds Air 5 Pro. К плюсам данной модели я отнесу активное шумоподавление до целых 50 дБ, режим прозрачности, мультипоинт до 2 устройств, двухдрайверную систему, кодек высокой четкости LDAC, возможность индивидуально настроить звучание, технологию пространственного звука, функцию золотой профиль звука, функцию динамический бас, время автономной работы до 40 часов, вместе с боксом 1 часов на одном заряде наушников и водонепроницаемость стандарта IPX5. В комплекте мы имеем бокс, наушники, кабель для зарядки, комплект неплохих амбушюр и краткое руководство. Вес бокса 37 граммов, а вес одного наушника 4,8 грамма. Габариты у бокса стандартные, как и габариты наушников. Все видите на экране. Звуковод овальной формы с выступом для удержания амбушюра обыкновенной сеточкой. Размеры звуковода небольшие. В продаже есть две расцветки, черная и бежевая. Бокс глянцевый, выполнен из пластика, материалы марки. На крышке есть интересная вставка с надписью Realme. Форма бокса овальная, сборка бокса хорошая, даже люфт у крышки отсутствует. На корпусе расположили LED-индикатор, кнопку сопряжения и разъем Type-C. Открыть одной рукой бокс можно без проблем, шарнир пластиковый, крышка в открытом состоянии фиксируется. Внутри расположили два глянцевых места под наушники с двумя контактами для зарядки в каждом и краткую информацию мелким шрифтом. Наушники в боксе сидят плотно, если их попытаться вытряхнуть, то нужно будет приложить усилия. Изготовлены наушники из глянцевого пластика, дизайн на любителя, сборка неплохая, сидят наушники в ушах. Плотно, дискомфорта на протяжении 2 часов я не обнаружил. При занятии спортом из ушей они не выпадают, пассивная шумоизоляция средняя. На корпусе расположили два контакта для зарядки, по 3 микрофона с шумоподавлением ENC на каждом наушнике и сенсорную панель. Из тапов на борту плей-паузы, переключение треков, вызов голосового помощника, ответ-сброс вызова, включение игрового режима, регулировка громкости и переключение между режимами шумоподавления. Одиночного тапа нет. На тапы наушники откликаются быстро, переназначить команды возможность есть, но использовать базовые команды одновременно нельзя, к примеру, чтобы использовать регулировку громкости. Придется выключить переключение треков. Команды сопровождаются системными звуками и озвучкой на китайском языке. Оснащены наушники 11-мм низкочастотными динамическими драйверами и 6-мм микропланарными твиттерами. Частота дискретизации 96 кГц, частотный диапазон от 20 Гц до 40 кГц. Имеется сертификация Harris Audio Wireless, активное шумоподавление до 50 дБ с 4 режимами работы показало себя отлично. Все режимы настроены хорошо, но вот умный режим отрабатывает не столь корректно, как хотелось бы. Также есть режим подавления ветра и персонализированное шумоподавление. Шумоподавление в максимальном режиме, шум метро глушится отлично. Режим прозрачности не раздражающий, пользоваться им при разговоре с собеседником даже на улице в целом удобно. Плюс есть еще два режима, такие как усиление голоса и
шумоподавления ветра. Заряд наушников в шторке отображается, по одному наушники работают, но переподключаются они с задержкой. Автоматически подключаются после открытия крышки бокса, анимация при подключении отсутствует. Во всяком случае, у меня мультипоинт на 2 устройства в наличии. Датчики автопаузы отрабатывают хорошо и без нареканий. Полный цикл зарядки бокса и наушников у меня занял 2 часа 6 минут. Наушники от бокса заряжаются около 1 часа, саморазряд у бокса я не наблюдал. Отыграла данная пара на 70% громкости по кодеку LDAC без активированного активного шумодава ANC со стоковым звучанием целых 7 часов. Водонепроницаемость есть только у наушников рейтинга IPX5. Для полноценной настройки нужно установить приложение Realme Link. В приложении на главном экране мы видим заряд наушников в процентах по отдельности, а чтобы посмотреть заряд на аккумулятор бокса, нужно в него поместить наушники. Далее есть регулировка шумоподавления, 4 звуковых эффекта, серенада, оригинальный звук, чистые басы и глубокий бас. Есть возможность добавить 3 простых кастомных эквалайзера. Далее можно обнаружить функцию золотой профиль звука для оптимизированного звучания, учитывая особенности человека, который использует наушники. Данная функция заметно меняет звучание, но настройка, которая была предоставлена мне, не так сильно понравилась, если сравнивать со стоковым звучанием. Из интересного в приложении также есть пространственное аудио, но оно без отслеживания положения головы, и работает данная технология не во всех приложениях. Далее можно включить кодек высокой четкости LDAC. К слову, он спокойно работает даже с включенной функцией мультипоинт. Для регулировки низких частот есть функция динамические басы с ползунком, которую можно отрегулировать. Мощность басов также есть вкладка для перехода к настройкам Dolby Atmos, если ваш смартфон поддерживает Dolby Atmos. Настройка мультипоинта, включение-выключение игрового режима, проверка прилегания наушников, настройка сенсорного управления, включение-выключение датчиков автоматической паузы и функция автоответ. Обновить прошивку в приложении можно. Bluetooth версии 5.3, из кодеков на борту помимо LDAC есть AAC и SBC. Через 2 стены наушники не отваливались от смартфона, и это хорошо, и фризов я не наблюдал. С включенным игровым режимом, который по заявлению производителя снижает задержку до 40 миллисекунд, задержка на YouTube незаметно, играть в шутеры комфортно, микрофоны отрабатывают неплохо, окружающие шумы глушатся, перегруз есть, но не сильный, как и искажение голоса. Я тестировал звучание с различными звуковыми профилями и функциями для персонализации звука. Отмечу, что все технологии и функции, которые есть в данной модели, отрабатывают отлично, кроме технологии золотой профиль звука и кастомного эквалайзера. Стоковое звучание имеет отличный запас громкости, я лично прослушивал музыку не выше, чем на 70% громкости, звучание с уклоном на низкие частоты, при этом оно хорошо сбалансировано и энергично, бас плотный и глубокий, середина имеет великолепную проработку, а высокие звучат отчетливо и приятно, детальность на отличном уровне, инструментал отыгрывает данная пара качественно, сцена средняя, вокал как женский, так и мужской звучит выразительно. Минусы: неполноценное сенсорное управление, бокс скользкий, как и наушники, материалы марки, некоторые режимы шумоподавления по факту бесполезны, нет беспроводной зарядки бокса, с одним наушником, что ANC, что режим прозрачности, не работают. Резюмирую, Realme Buds R5 Pro имеют обширный функционал и качественное звучание и однозначно заслужили звание лидера сегодняшнего топа, учитывая их стоимость. Сейчас идет распродажа на Али. Если вы до этого момента досмотрели, возможно, вам интересен мой подход и как-то он импонирует вам. Поэтому вам необходимо посмотреть мои стримы. Стримы в записи. Год назад я делал стрим, как подбирать телефоны. Несколько стримов по поводу того, как подбирать наушники. Сегодня уже в записи можете посмотреть стрим розыгрыш Honor Magic 5 Ultimate Plus. Я консультирую, чтобы я, по своему мнению, приобрел среди ТВС и всего остального. В целом, куда движется рынок в беспроводных наушниках, мне нравится. Все становится дешевле и доступней, и интересней. Надеюсь, что кто-то когда-то допилит микрофоны так, чтобы я мог сказать с легкостью, что микрофоны у беспроводных наушников лучше, чем микрофон в вашем телефоне. Но пока такого нет. Подписывайтесь на канал с колоколом. Огромное спасибо за просмотр. Всем девайсам из топа да. Добра и удачи вам, дорогие друзья.